Так, ребятушки, приехал второй Ланос Виталика, вот такой красивый, классный. Приехал по причине покрасить капот и бампер. И движок. Надо посмотреть, что с ним, жрет масло. Еще у него проблема была, он что-то троил, хлопал. Вот, метки я проверил. Метки вроде бы в норме. По ГРМ именно. То есть стрелочка вниз смотрит, если видно. Но проблема в чем? Проблема в том, что, ну, во-первых, если видно, сейчас сюда пальцем покажу, вот эта птичка, вот эта стрелочка должна быть вот посредине этой птички, то есть ремень растянутый, а натяжитель уже в крайнем положении стоит, как-то так. Еще писал ошибку по датчику коленвала, не знаю, по мере поступления сейчас я запшикаю сюда жидким ключом и будем смотреть, что как. Проблема была еще по ГРМу, да? Покажу, где шкив. Вот я открутил шкив. То есть на вот этих шкивах это, ну, металлический шкив, не чугунный. Я себе уже поставил чугунный. У него проблема. Видите, вот этот выгрызыш. Сейчас покажу. Вот этот. То есть это была проблема. У меня такая, у многих ланосов такая же проблема. По незнайке люди ну, просто открутилась гайка, он сместился на вот столько. То есть должна быть шпонка на шестерне коленвала попадать сюда. Она смотрит сюда. Его затянули. Возможно, так и было. То есть в чем причина? Там все нормально по меткам. А здесь ни хрена не по меткам. Я еще посчитал, должен на 19 зуб смотреть, а он смотрит на 17 или на 16 даже зуб. По датчику коленвала. То есть датчик коленвала, вот отсюда отсчитываем там 19 зубьев, у кого 20. Но здесь проблема вот в шкиве. Шкиву торбо, шкив надо будет звонить, сейчас бэушный где-то искать. Ну, вот. Мало того, он сам весь такой вот подчуханный, его походу об датчик коленвала пилило. Ну, в общем, шкив этот на мусорку надо отнести. С 1.6 шкив подходит, он чугунный идет. Ну, в принципе, на эти ланосы тоже он ставился. Так, весь коллектор выкрутился, весь со шпильками. Вот видно, здесь вот, сфокусируйся. Не хочет, падла, фокусироваться. Вот, короче, кусочек резьбы. И, короче, он застрял тут. Я попробовал затянуть, вроде затягивается. По свечам. Свечи все в масле. Пахнут бензином и маслом. Зазоры на всех разные. Как-то так. Еще у нас тут проблемка. Вот этот загнут телевизор. Ну, телевизор говорю. Ну да, телевизор загнут. Вот здесь вот отошло. То есть здесь оно вровень идет. А здесь вот эта часть отошла. Ее надо вытягивать. Но суть не в этом. Сама вот эта вот часть. Видите, как сломана. И тут ребра жесткости. Я боюсь, что у меня просто... Ну, может, я попробую его подтянуть. Но его, блин, очень стрёмно тянуть, потому что он настолько крепкий, что может дернуть лонжероны. Поэтому я бы, наверное, все-таки рекомендовал бы его заменить. Тем более стоит он фигню. Я думаю, бэушный. К сожалению, на сенсе у нас его нету. Мы бы поставили сенса, но, к сожалению, нет. То есть нам нужна бэушная вот эта фигня. И нам нужен шкив коленвала чугунный с 1.6 ланоса. В принципе, все. Короче, пока дальше работаем. Сейчас снимаем голову, покажем, что мы там сделали. Посмотрим, что там с головой происходит. Вот, под замену ремень генератора. Ну и все. Короче, работаем дальше. Так, ребятки, лезу в яму. Саня тут удохался, короче. В общем, вот поддон. Тут алюминиевый стоит, я их ненавижу. В чем проблема? Здесь все четко.
А вот в этой внутри, если посмотреть, там заталкано туда. Короче, извратились, грели головку на удлинителе горелкой сильно до красна. Чик, проплавляли ее и таким образом открутили. Но это просто лайфхак вам. Вот теперь осталось содрать поддон. Мы будем дальше заниматься, смотреть, что у нас там, как там. Пошли, покажу головку теперь. Ой, главное не упасть. Машину сильно близко поставили. Так. Короче, сальнички я поснимал. Вот видно, что они, им торба. Это что написано? О-папа. Кто видит, там надпись ВАЗ. Здесь вверху. Ладно. 120-й вопрос. Так, значит, люфта по клапанам нету. Прям так четко. Вот сколько разбирал, вообще нет люфта. На этом такой малейший люфт на выпуске. Здесь все четко. Здесь все четко. Вот на одном. Ну и то это. Ну, такой вообще микро-микро. Я даже в таком состоянии никогда не видел, что были. Ну, за исключением тех, где мы седла сами меняли. Так, теперь так у нас что получается? Это у нас, так, первый цилиндр. Достаем клапана, смотрим, что у нас здесь. Будем чистить, будем притирать. Первый цилиндр, поехали. Тоненькая кромочка. Нагара почти нету. Первый цилиндр. Второй цилиндр. Чуть побольше. Вот мне не нравится, единственное, что сейчас посмотрю. Завтра почищу. Посмотрю. Здесь тоже все в нагаре. Так, этот норм. А вот четвертый цилиндр. Посмотрите, сколько тут кокса. То есть в четвертом цилиндре с сальника бежало сюда. Сальники стояли на месте. Я, как бы четенько. И именно, то есть как видно, проблема именно на выпуске четвертого цилиндра. Не так сказать, чтобы тут сильно как-то критично что-то было. Впуск вообще светлый. Тут чуть потемнело. Но притрем клапана будет нормально. Прилегали тут. Как обычно, но притрем. Уберем это все. Так. Кстати, прокладка. Я не знаю, есть ли смысл шлифовать голову. Ну, наверное, отвезем, шлифанем. Просто будет проще это шлифануть уже наверняка, чтобы уже гидрокомпенсаторы я подоставал. Мы их поспускаем. Вот. Здесь вот так вот. То есть я, честно, ничего, вытираю тряпкой. Тут, реально грязь, все. То есть все мыть будет, мыться будет. Даже поддоны, не помыл. Все перемоется. Гидрики помоются. Завтра бензина купим и будем вымывать. Так в целом все
Все нормально. Маркера я просмотрел, вроде, ну, как обычно, выработочка вот здесь вот по центру. То есть, ну, блин, еще поездит. Завтра помою, все подробно присмотрю еще. Вот, что еще. Очень хреново рассухаривались. Прям аж стреляли. Два разлетелось, наверное, нашел их потом. Так, в принципе, все. Поэтому есть по поршневой. По поршневой. Что у нас тут по поршневой? Ну, что вам сказать? Ну, небольшой типа люфтик есть. Вот, особенно на вот этом цилиндре. Но это из-за колес. Задиров нет. Зеркало. Небольшое вот тут вот есть такое, как не задир, а просто, ну, это в эту сторону всегда. Сейчас провернем коленвал, еще посмотрим в том положении. Вот. Хотя мы даже не будем его прокручивать, мы просто поршня подостаем и посмотрим. Замеряем диаметр поршней. Потом нам надо это все как-то в ведро вместе с клапанами. У нас там растворитель осталось, раствором мы разольем, потому что бенза нету. Бенз не купили еще. Вот, а завтра будем все перечищать, перемывать с химией, совсем там мойка для двигателя, если еще сюда ее добавлю. Пусть все киснет, отмывается. В принципе, все. Как-то так. Саня, он снимает поддон. Хороший гермет, да, или? Да, поддон что-то крепко сидит. Может, Виктор Рейнсом намазан. Так, ребятушки. Все вот сделано. Сальнички поменены, все четенько. Вот. Клапанца притерты. Мудохался очень долго. Вот, ну как бы классно. Простучал обязательно молоточком вот так вот, аккуратненько. Ну, чтобы все сухарики стали на место. Вот, а теперь немаловажный фактор. Первое, когда ставим гидрик. Точнее, это уже второе, но я объясню. Вот дырочка в гидрике. И вот дырочка в этом. Они должны противоположно, ну все про это забывают, ставить вот так. Ну, в принципе, ничего страшного не будет, если вы не поставите, но лучше будет так. Ну, вот. Второй момент. Хотя может и случиться, но я всегда ставлю так. Второй момент. Видите, что я делаю? В общем, смотрите. То есть, я спускаю гидрики. Обязательно подкладываем салфеточку, в 2-3 раза складываем, чтобы не повредить гидрик. И потихонечку начинаем тянуть. Вот с той дырочки, которую я показывал, потихонечку, вообще по чуть-чуточке. Вот подтянули чуть-чуть, ждем. Сейчас вот начинается капелька масла у нас появляться. Сейчас я обопрусь, чтобы вам виднее. Вот. Вот. И вот так вот, смотрите, по чуть-чуть. Легенько, пальчиком, то есть поддавливаем. И спускаем гидрики. Объясняю, для чего это делается. Мы сейчас это делаем плавно. Когда запустится мотор, он будет со всей дури через ракера херачить по гидрикам. Вот. И проблема заключается в том, что вот они у меня помытые, разложенные. Сейчас я протру еще. Вот. Вот так вот они устанавливаются. Сейчас вот эти сначала поставим. Вот. То есть получается распредвал бьет и жмет по гидрику. И у нас нифига себе усилие, то есть резкий удар происходит по гидрику, когда он полностью наполнен. От этого много проблем возникает. Не забывайте обязательно это делать. Это мне объяснил Сережа, канал Автомастерская. Вот, он мне когда-то сказал, что, говорит, Антоха, говорит, всегда это дело. Я раньше не делал, честно говоря, в принципе, тоже машины запускались. Вот посмотрите, как потекло. Чуть сильнее нажимаем, да? И вот оно, оп. Там тряпочек наложил. У нас тут сральник, пацаны. Работаем во всех фронтах. Вот, посмотрите, сколько черного говна масла. Во-первых, то, что мы убираем с него, это черное масло. А во-вторых, то, что мы спускаем его, и мотору будет, распредвалу будет легче прижать этот гидрокомпенсатор. Вот, машина первое время протарахтит.
Еще, если вы этого не сделали, в принципе, либо даже сделали при запуске машины, которая разбиралась с гидрокомпенсаторами, возможно, стук гидриков. Не пугайтесь. Я не знаю, если успею, ну, покажу, если здесь будет такой, я вам засниму. Мы с Сашки вот Авео разбирали недавно, можете видео посмотреть. Я не помню, там был стук, не было стука. А мы снимали, не снимали, вот я не помню. Вот. Все. Я дошел, вот смотрите, примерно вот такое расстояние, это уже гидрик спущенный. То есть я его отпускаю, достаю, протираю и устанавливаю правильно. Дырочкой к дырочке. Все. В дальнейшем, ну, то есть вот эту функцию выполняем, и дальше у нас мотор запускается, ему легче провернуть. И, в принципе, гидрик находится без нагрузки, без масла. Масло, оно постучит, масло в него накачается. То есть он насухо работать не будет, потому что все равно там осталось какой-то жидяк. Вот. Ну и, в принципе, все. Вот как-то так. То есть не забывайте это делать. Сейчас дальше сняли еще шестерню коленвала. Ну вот, еле-еле съемник надо купить специально. У нас есть специальный, но он дебильный. Пацаны, такой не покупайте. Сейчас покажу. Серега, тебе привет. Я не знаю, чем ты, кстати, покажешь, если у тебя будет возможность в видосе в своем, как ты шестерни коленвала снимаешь. Где ты этот говносъемник делал? Назад положил, да? Ну, завтра будем прибираться тут, потому что уже все. Уже alles good. Его решил вообще подальше забросить, да, чтобы его и видно не было. Вот он, пацаны. В чем минус этого съемника? Вот если вы посмотрите, съемник, то есть, во-первых, минус. Резьба здесь не до конца, поэтому мне приходилось сюда подкладывать гайки, чтобы как-то сжимало. Потом, когда мы его сжимаем, то есть вот здесь стягиваем, у нас стягивается, вот здесь вот растопыривается, а вот здесь вот стягивается вверху. И получается, ушки у нас разогнуты, мы не можем здесь затянуть. То есть вот здесь он обязательно должен фиксироваться. Можно теоретически здесь насверлить дырок и вставлять сюда какие-то чопики. Ну, короче, ну этот съемник просто стоил, я не помню, по-моему, гривен 200. Если в рублях это на 2,5 умножаете. Ну, короче, говно полное. А съемник, я не знаю, ну зайдите, посмотрите, съемник шестерни коленвала. Есть специальный, его, в принципе, можно использовать для мотосепараторных подшипников. Он фиксируется еще вот там, вот где я показывал, где сужается, болтами, то есть он как, ну, короче, они не сдвигаются. Вот вы его как поставили ровно, так он, вот шестерня. Сейчас на свет покажу. Но она уже кончелыжная. Вот у нее спиленные. Хорошо, что взяли. Блин, фокусируйся, зараза. Вон, видите? Спиленные такие края. И здесь. И вот здесь сколы. То есть, ну, думаю, вот это мы, наверное, съемником цепанули, наверное, когда снимали. Но все равно вся покоцанная, вся покоцанная. Мы купили новую. Новый шкив взяли, потому что в предыдущих видео посмотрите. По этому же Ланосу. Посмотрите проблему со шкивом. Я так вкратце покажу. Вот здесь вот раздолбано еще одно место. Под шестерней. То есть шестерня на него ложится. Вот, я вам даже в руках. Ну вот она. Сейчас. Она нормально, она шатается. Ну, в общем, мы взяли новый шкив. Посмотрим, как что будет. Взяли чугунный, объясняю еще раз. Кстати, на Ланосах, ребята, есть вот такие железные говношкивы. Это железный шкив. Я вам завтра покажу чугунный шкив. Или сейчас пойду покажу. Чтобы далеко не ходить. Сейчас у меня в машине лежит. Мы просто скупились. Сейчас будет темно, ребят. Та-дам. Если я его сейчас найду здесь. Нашел. Нашел шкив. Ой, и шестерню нашел. И шкив нашел. Сейчас. Что-то охранница. Угу. Саня, он рихтовать собрался. Чемодан наш открывает волшебный.
Там еще сбоку, Сань, по бокам. Вот тут два. Наш наборчик. О, пушка. Насос только один бери и все. Там чпопик скручиваешь туда, его закручиваешь. Ну, короче, сейчас разберется Саня сам. Вот. Вот новая шестерня. Сейчас я сразу положу сюда вот куда-то на место. Вот чугунина, ребята. Вот это шкив, он весит раза в 4 больше, чем вот это говно. Понятно, что типа тяжелее движку раскручиваться, потому что это дополнительный маховик, как ни крути, теоретически. Но, ребят, посмотрите на это. Посмотрите, как здесь сделано это все. То есть это чугун. Вот. А это говнецо. Вот. То есть устанавливались они с такими и с такими. Если их даже развернуть, ну вот, по этим самым, все у нас совпадает. Потом посмотрите на качество вот этих зубьев. То есть они вообще как будто овальные все. То есть мне кажется, что типа они есть, потом их нет. Ну и посмотрите здесь, да, зубья, вот ну отличие. То есть насколько четче будет срабатывать датчик коленвала. Ну, насколько он качественно сделан, отбалансирован. Вот. Удовольствие такое стоит порядка 800 гривен. И мало того, он еще ж демпферный. У него здесь вот резина. Вот резина. То есть это смягчает вибрацию потому что у нас потом откручивается шестерня. Вот это происходит того, что откручивается шестерня коленвала. На этом маховике обязательно ставьте болт на гермет. На гермет. Желательно на Victor Reigns или на какой-нибудь Loctite. Абра не берите, это говно, не гермет. В принципе, по сути, если ничего нет, лучше на какой-то посадить. Но. В общем, вот это мы оставляем. Это мы выкидываем на мусорку. Вот так вот заворачиваем. И отставляем в сторону. Да, завтра. Так. Дальше сейчас продолжаю спускать. Этот я уже спустил. Сейчас достаю. Одной рукой неудобно показывать и снимать. Все снимаю, ставлю. Еще осталось 2. Потом ставлю рокера. Протираю. И все, финишно. И голова собрана. Рассухаривал вот такой вот GTC. Кому надо. Очень удобная вещь. Вот модель. То есть она этой стороной упирается, а нижняя в клапан. Все четенько. Такая стоит порядка 1000 гривен. Очень рекомендую. Все, в принципе, ребятки. Дальше, короче, погнал собирать. Времени нет. У Саня сейчас будет рихтовать. Что если будет получаться, снимем. Сейчас поржать еще должны как бы с этого всего. Но потом все-таки будем еще переделать. Так, мужики. Короче, помните, рассказывал, проблема у человека была там со шкивом, со всей ерундой. Короче, полез я, смотрю, мы подложили тут шайбы под датчик коленвала. Машина то дергалась, то не дергалась. Я начал откручивать болт. Думаю, нафиг туда шайбы эти подложили. Ну, это колхоз. То есть он может не доставать, там еще что-то, ну, как бы не считывать достоверную информацию. Я за него откручивать. А он вот так вот болтается. На вот этих вот хомутах, на древне-старых. Я его снимать, а он вот так вот сделал. И вот старый обломок. Короче, вообще жесть. А эта ерунда, она идет, сейчас посмотрю, я сейчас сниму, я сейчас долезу туда. Она идет, по-моему, к маслонасосу. Намертво. А это ж силумин, я его даже не приварю. Ну, короче, вообще жесть. Вот это бонус. А все гадают, что она не работает, а как она будет работать, если она не держится, ни хера машина. Это благо, что она вообще работала. То и хлопки, то и зажигание. Ну, почему говорю всегда, что первым делом надо лезть к тому датчику, который показывает по диагностике. А он съездил кому-то, ему сказали, что нет, это может быть там прокладка под головой, еще что-то, датчик коленвала выбивать.
А ну вот в чем проблема. Класс. Сейчас теперь вот это откусить надо. Сейчас вот я взял кусачечки. Ой. Вот так. Всем здорово. Вот так, ребятки, извините, это у меня рация тут. Так. Ну ладно, это я снял. Это хрен с ним. Ну, сейчас. Это что это было? С корпусом масла Привет, насоса. Так, ребятки. Ага, а тут есть гаечка. А здесь направляшка. Сейчас я откручу вот эту гаечку. Посмотрю, что здесь. Здесь почищу. Возможно, мы обойдемся малой кровью. Возможно. Или нет. Или да. Крепление маслонасоса идет, по-моему, отдельно. Ну, сейчас, короче, сорву эту гаечку. Откручу ее. Посмотрю, что там. Вот такие вот, пацаны, дела. Жарища неимоверно. Пацаны, вот открутил. Походу, нам повезло. И нам повезло. Крепление. Вот молодцы, GM. Пацаны, я вас люблю. Второй хомут улетел. Я вас просто обожаю. Вот это уровень. Отдельно меняется от крышечки. Корпус. Это офигительно. Саня, это офигительно. Вот этот кусочек. Вот этот старый обломыш. То есть люди идиоты. Они это сломали. Они не сказали, что они это сломали. Блин. Да даже если моя репутация дороже мне. Если эта хрень бы, я поломал, я бы ее купил бы. Это бред, просто полный. Сейчас мне осталось вот тут вычистить отверткой остатки силумина. То есть здесь, походу, просто направляющая. Вот. Сейчас возьму даже отвертку. Это я сюда полез. Да, там пылюка. Сейчас я щеточку. Ну все, сейчас вычищаем. Сейчас возьмем отвертку. Ой. Отверточки тоненькие. Где? Вот он, есть такая загнутая. Отлично. Где у нас перчатки? Перчатки? Ух, вот это, наверное, все вот там вот в пакете. Там были какие-то, я туда кидал вам старые. Вот. Пацаны, вычищаю вот эту вот дырочку. Именно дырочку, не отверстие. Хотя, может, отверстие. Ну, дальше же будем смотреть. Если новое крепление не будет, это можно чуть сверлом аккуратненько пройтись там. Щеточкой. Ну, сейчас сильно большую отвертку взял. Сейчас вообще возьму тоненькую-тоненькую. Так, где наша? О, тоненькая. Сейчас мы полезем туда. Вот как я люблю, когда такие моменты происходят. Главное, что мы нашли. То, что это человек попал на насос, на масло, вдруг бы на корпус маслонасоса. Да не. Тут все, уже упираемся. Я думаю, что оно так и есть. Ну, в общем, вот. Как-то так. Мастера просто утырки. Слов никаких нету. Так, сейчас буду звонить, сейчас узнавать, есть ли отдельно эта хрень. Крепление. Благо, они его отдельно сделали. Все, пацаны, смотрим дальше. Так, ребятки. Сейчас протру камеру, как всегда. Жарко. Вот. Зачистили. Погрунтовали днище.
антикоррозийным грунтом. Вот, Саня он уже зарядил Велкор. И сейчас будет все. Нарядился. Все, я выхожу. Так, ребятки. Вот тут уже кто-то пытался что-то делать. Я чуть помыл. Сейчас как он там был. Блин, только что складывал этот ребус. А, во, 2 дырочки кверху. В общем, вот так он должен выглядеть. Вот. Ну, но тут уже давно отломанный. А тут его еще чем-то мазали. Походу холодной сваркой. Ну что, тут или герметом каким-то. Не знаю, что это за дрянь. И что хотели сделать. Там отверстие еще окисленное алюминием было забито. Может, из-за этого и намазали вот это говно. Открутила датчик коленвала, короче. Отсюда снял. Все положил на полочку. Короче, жесть. Ой, блин. Теперь это надо отложить. А потом машину отнесу. Теперь надо где-то это найти или купить. Эту хрень. Положил его здесь датчиком коленвала вместе. Я вот тут шайбочки, которые подкладывал, примагнитились. Я его потом помою, когда буду ставить. Пока, короче, все. Так, а по машинке что мы еще сделали? Выкинул это подключение газового редуктора через тройники, потому что это геморрой. Вот. Вот показываем выносной термостат, будем врезать вот сюда вот. А здесь мы будем делать вот тройник, который сзади стоит. Вот эту мы глушим. Вот. А та, которая здесь пускаем на подогрев дросселя, который я обычно отключаю. А потом на редуктор, с редуктора на обратку. Ну вот она, шланга. Обратка, которая была, грубо говоря, вот здесь. Вот мы отсюда отсоединили, ну откусили. Вот, кидаем новый шланг. Вот, подкинул я вот новый этот шланг, это короткий на печку. И, потому что он разрезанный был, тут тройник был. И поставил новый вот этот Z-образный шланг, который идет от помпы на саксофон. Это пластиковый, это саксофон. Вот эта вот часть. Вот она идет. Вот, кстати, они продаются еще. Вот эти тройники продаются металлические, точнее с нержи делают у нас в Харькове. И вот эти саксофоны делают с нержи. Вот, но стоят они каждый там, по-моему, 3. Ну, дорогие они очень. Гривен 300 или 400 стоит большой, и маленький гривен 200. Вот. Деко поставил и забыл. В принципе, все. Колечки уже я вкинул. Все, поршня стоят. Ничего не люфтит. Все классно. Еще протру все. Вот. Ну, как-то так. Потерял шестигранник. Ладно, будем искать. Все, в принципе. Вот поломанный кожух внизу был. Конечно, этот заводской качественный. Но новый я взял. Ну, конечно, такой весь. Шибко гнущийся. Хотя нет. Вот эту крышку тоже новую взял. Ну, в общем, новое поставим, чтобы на ничего не попадало, не залетало. Вот. Такой у нас срач. Кстати, задние тормозные диски мне лежат. Надо будет их зарепетировать, поставить. И все, поменять там надо ремкомплекты. Будем разбираться, как это делать. Все, головка ждет.
Точнее, что нас ждет. Сейчас буду ставить головки. Сейчас надо поменять вот эти вот направляхи. Нам одну убрали на головке, которая стояла. Сейчас поставим и будем ставить голову. Потому что здесь я уже все подготовил. Сопли поубираю. Помпу прикрутим. Ну, как-то так, в общем. Работаем.